Малиновский – наша гордость. Для врага он был грозой. Испытал фриц его твердость. Для солдат – отец родной. Знали воины в окопах. Прибыл маршал – это знак. Оживление было в родах. Ждали вновь лихих атак. Бил фашистскую заразу. В Сталинграде, в Украине. И освобождал Европу. Не бросал солдат он в бой на гибель, малой кровью обходясь. Забывал про робость каждый, если в бой полки он вел. Не выдерживал дух вражий, в огненный попав в котел. И вставали, и крушили русской силу злую рать. Ведь одним порывом жили – родину освобождать. Подчиненным люб в общении, не грубил, не грозил. Исполнялось все с рвением, этим многих удивлял. Если нужно для победы, в час тревог и битв накал, зная отвести как беды, он войска на подвиг вел. Подмигнув с добром лукавым, про него Суворов сам мог сказать бы: «Браво, браво, русский рыцарь люб и нам». И когда фанфары вспели, в день победы гимн сынам, вражьи стяги полетели, и лихо, и к его ногам. Но на этом для него не закончилась война. Забайкальский фронт возглавив, бил японцев только так. И с победой возвратясь, ликовал весь мир, Россия. И, конечно, Забайкалье встретило своих сынов.